На самом деле мы очень часто, вот я думаю, что если ну, Путин навряд ли смотрит эту дискуссию, да, но кто-то из России может смотрит и потирает руки как двое украинских, как бы представителей, политикума спорят между собой, а где-то даже сказал, не, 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 подождите, подождите, подождите. Мы очень часто, мы очень часто говорим о том, там Прибалтика, э, что должна делать Европа, но очень часто забываем задаваться вопросом вот правильно в перерыве мы говорили, да, никто виноват, а что делает вот конкретно по пунктам, что делать, чтобы возвращать Донбасс. И неоднократно мы, кстати, ну, так или иначе, эту э, позицию затрагивали у вас на программе. Вот по пунктам. Информационная политика. Давайте поговорим об информационной политике, что новый парламент и что новое правительство должно в этом отношении делать, потому что это сверхважно. Второй момент, кадровая политика. Янукович уехал со страны, э, вся система Януковича в Донецкой области осталась. Это касается не оккупированной территории, это касается Мариуполя, Волновахи, Славянска, Краматорска. Экономическая политика, что делать с дотационными шахтами, которые как бы забирают бюджетные деньги и по сути глобально не отдают. У нас до определенного момента был профицит угля, это нонсенс, не было вообще плана выработки угля. Вот над этими моментами нужно активно думать и разговаривать. А, и у нас а мы... в Украине кадровая политика есть? В Украине, но ну, началась. под давлением гражданского общества, под давлением, под давлением гражданского меня, общества она начала. Под слово. Меня самом... почему нормально? Да. Это итог Майдана. Да. И итог Майдана. Да. Гражданское общество играет сегодня очень важную роль. На самом деле, общество, вот да. Валентин Наливаченко предлагает общественным деятелям, да, журналистам хорошо. занимать определенные позиции, занимать определенные места. И это очень важно. Но в отношении Донецкой области ее вообще нет. И мы, кстати, вот тут с Антоном Геращенко недавно нашли общие точки соприкосновения. Создания комитета в парламенте по вопросам Крыма и Донбасса. Я не знаю, насколько это наша задумка как бы будет реализуемая, но в этом отношении уже хоть какие-то подвижки есть. Но самое, знаете, плохое: вот меня как-то приглашали на международную конференцию в Австрии. Я вообще скептически к этим конференциям отношусь, но на нее поехал. И мы обговаривали вот, кстати, эти вещи. Там информационная политика кадровая, вымывание капитала из Донбасса. И вот они в конце ноября снова меня приглашают на эту конференцию уже там в другом месте. И я говорю: нет, вы знаете, друзья, я не поеду. Потому что вот полгода назад мы обсуждали это, я говорил, обозначал проблемы. И за эти пять месяцев в отношении Донбасса ничего не поменялось. Вот как были проблемы, так и остались. Они скорее стали еще более острее.